Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Александр Михаленко. Сегодня со мной мой напарник, друг Юрий, Discovery Крым. Все вы уже знаете, но если кто не знает, узнает. Сегодня мы находимся в Ялте. В Ялте настоящая идет осень, но мы с вами сегодня, возможно, или точно? Точно едем. Мы точно покажем вам сегодня зиму, потому что в горах Крыма вроде бы выпал снег. Поэтому, друзья, отправляемся смотреть на первый снег. Какое сегодня число? 25. Сегодня 25 октября. Когда-то выпадал снег 25-го? Последние года. Все вот так вот. Очень тепло, у нас мягкая осень, ребята, и всегда было замечательно. Но вот такой вот перепад и все. Да, такой резкий перепад. И мы мчимся за снегом. Для нас просто это скоро закат, я не знаю, успеем ли мы или нет, пока не стемнеет. Но мы должны вам его показать, этот снег. Все, погнали. Так, друзья, едем вот по Ялте. Блин, не фокусируется. Сейчас на повороте. 2 секундочки выключи. Нет, мы будем ехать прям по дороге ялтинской, чтобы люди понимали, какая в Ялте сейчас погода. Видите, друзья, желтая листва. Вчера еще ходили в шортах. Вчера реально жарко было. Представляете, какой вообще контраст? Вчера 22 градусов, и за ночь температура упала. И сегодня мы уже едем за снегом. Ребята, это только в Ялте такое. Это Крым. Снег, вот, друзья, горы, и вон на вершинах вы видите белый снег. Так, с этой стороны лучше видно. Телефон не фокусируется, ладно. Вот такой ракурс удачный здесь. Смотрите, друзья, видите, вершины гор покрыты снегом. И мы туда сейчас прям мчимся на всей скорости. 100%. Нет, все получится. Вот те, кто пробует, ребята, все получается. Едем. Едем по Айпетлинской дороге, поднимаемся в гору. Вон, видите, снежок лежит вверху. Надеюсь, что успеем. Там уже светит солнце, хоть бы он не растаял. Смотрите. Все будет. Все успеваем. Здесь внизу просто такой золотой лес. Конечно, бы хотелось выйти его поснимать, но у нас просто нет сегодня на это время. Поэтому мы мчим. Друзья, просто мчим. Это точно ялтинское ралли, как раньше здесь проходило. Ой, блин, мне страшно. Тормози! Тормози! Норм, настоящий ралли, ты что? Это очень страшно. Нет, это отлично, ребята. Приезжайте, будете ездить спокойно на Айпетре. Все нормально. Красивый лес. Чем просто чуть инфаркт не получил. Такой скоростью. Когда знаешь свой автомобиль, поверьте, это самое главное. Все ради того. Ради снега. Да, ради снега. Это чтобы вам снег показать, который у вас и так в Москве и так выпадает, ребята. Да, вы его не видели в Крыму. Бля, смотрите, какая красота за окном, просто. Люди приходят, молодцы, молодцы, просто погулять, подышать. Золотая осень, ребята. Лес, конечно, здесь шикарный. Просто, друзья, мчим. Все шикарно, все шикарно. Не знаю, слышите вы меня или нет, тут сильный ветер, но, друзья, здесь выпал снег. Мы идем 20 какого-то там октября, я уже не знаю, какое число, даже забыл.
На Айпетре, смотрите, все снежно, просто нереально, представляете? Смотрите, друзья, ну блин, ветер, я без оборудования, без техники сегодня, просто с телефоном, чтобы успеть до заката показать вам первый крымский снег. Это просто нереально, вы не представляете, вот он, крымский снег, все, зима началась, осень пролетела незаметно. Вот такая красота сегодня в горах. Посмотрите на эти сосны, которые уже покрыты льдом, покрыты снегом. Вау, ветер какой сильный, смотрите, они просто уже обледенели. Поэтому бросаем все дела, едем на Айпетре делать себе крутые фоточки в снегу. Просто не пожалеете. Смотрите, какие виды. Так, друзья, это такой у меня будет быстрый видеоролик. Я потом обязательно вернусь, сниму с квадрокоптером все это. Скорее всего, вы это смотрите. Я уже где-то в горах снимаю для вас шикарные кадры. Вот такой крымской зимой. Я еще просто в кофте, холодно здесь, до температуры минус 3 градуса, чтобы вы понимали. В общем, мороз. Сейчас едем до Зубцов, посмотрим, что у нас там. Смотрите, как здесь красиво, просто обледенелые иголочки на солнце так переливаются, как будто они хрустальные. Вот это настоящая осень в Крыму. Красота! У меня слов нет, чтобы вам все это передать. Просто на радостях сегодня. А мы сегодня с Юрием Discovery Крым. Инстаграм его будет в описании под роликом. Довезет вас в любую точку Крыма. Залетайте к нему. Едем дальше. Едем с вами в сторону Зубцов. Посмотрите, лес какой здесь шикарный. У меня просто даже слов не хватает. Еще вот стоят рядом такие деревья, которые уже пожелтели. И они уже просто в снегу. Это березы, кстати. Просто невероятно, друзья. Бросаем все дела. Едем на Айпетре за снегом, за первым крымским снегом. Ой, конечно, дорогу здесь не мешало бы сделать хорошую. Когда местные руководители уже услышат наши молитвы, да, сделают асфальт, ребята. Руководители администрации Симферополя, мы ждем тут хорошую дорогу. Просто тысячи машин едет, ну как вам не стыдно? Что у вас гости скажут? Так, не пристегнутые. Друзья, смотрите, просто шик. Мы по бездорожью катим в горы. Как тебе первый снег? Мы ждали его, ребята. Я очень ждал. Недалеко, но тем не менее мы можем снег кататься. Выпал просто неожиданно. Смотрите, как гоним. Такие красоты уже на Айпетре. Небо тоже шикарное сегодня. Сейчас покажу вам вид на Большую Ялту. Ой, мы здесь не свалимся с горки. Тут далеко еще. Просто дикий ветер начался, невозможно даже на ногах стоять. Посмотрите на это. Мы стоим. Не знаю, слышите вы меня или нет. Очень сильный ветер. Я просто замерз. Вы не представляете, насколько здесь холодный ветер будет. Он очень сильный. Посмотрите, вон она Большая Ялта, там солнечно, там тепло, там еще осень. Вот такие уже сугробы снега, можно сказать, по щиколотку есть. Смотрите, какой беленький снежок, шикарный у нас, просто нереально. Надеюсь, вы меня слышите, друзья. Я без техники, еще раз повторюсь, извиняйтесь за такое качество, но я должен был вам показать первый снег. У-у-у! Красота! Смотрите, Зубцы Айпетре, друзья, там тоже деревья покрыты инеем, а вот здесь именно лежит уже снег на земле и на ветвях. Вы сами видите, я просто, не знаю, такой радостный, такой довольный, что снег увидел в этом году впервые. Просто не могу вам передать свои ощущения никакими словами, просто счастлив. И рад, что успею показать его вам. Вот это красота! Посмотрите, Зубцы Айпетре, здесь сосны в снегу стоят, и это все 24 октября в Крыму. Когда последний раз была такая погодка, в каком году, кто мне скажет? Просто невероятно. Я еще небо хотел вам показать. Небо такое, действительно какой-то шторм в Крыму начнется, либо метель. Посмотрите на эти тучи, как их закрутило.
Вот так они круто выглядят сейчас. Так, давайте немножко пройдемся в эту сторону. Покажу вам еще виды. Видите, поля, сейчас даже снежок срывается на данный момент. Пролетают такие хлопья небольшие. В общем, вот такие красоты у нас сейчас в Крыму. Снег. Скоро будем на лыжах здесь на Ипетре кататься. Нереально. Дикий ветер начался, посмотрите. Да, эти сосны, я вам скажу так, я уже замерз, я не чувствую своих рук, но снимать я все равно продолжу, потому что это очень круто. И первый снег в Крыму, еще раз повторюсь, просто нереальная красота. Но она очень и очень холодная. Вышло солнце, посмотрите, как оно красиво подсвечивает сосны. Просто дух захватывает. Вот это красоты, вот это Крым, я понимаю. Вон зубцы. Люди тоже на машинах, некоторые приезжают, некоторые уезжают. Это вам, друзья, уже не лето. Погодка, конечно, нереально здесь холодная. В Ялте было тепло, в кофте можно было ходить, но сюда одевайте теплые куртки, потому что здесь вы замерзнете за секунду. Ветер просто продувает. Вон, смотрите, Юра стоит, как его там сносит с этого обрыва ветром. Посмотрите на небо, какое оно здесь. Фон просто безумный. Сейчас подойдем поближе. Внизу у нас море уже находится. Смотрите, какие виды. Так, давайте покажу вам, что внизу у нас хотя бы происходит. Большая Ялта. Да, здесь. Там вон зелено. И вот на Ялте даже гора Медведь видна отсюда. Свет и солнце очень не простреливается. Получается, на деревьях такой цвет красивый.
Вот машинка, которая нас сюда довезла. Так, друзья, Instagram, Discovery Крым. Залетаем. Либо сканируем QR-код прямо с телефона сейчас. Можете это отсканировать. Все, идем пить чай, потому что находиться в таком холоде, неподготовленным, без одежды теплой, я вам скажу, сложновато. Надеюсь, не заболею. Ну что, после холодной такой прогулочки мы, друзья, пришли в кафешку. Как называется место? Гузель. Ребята, кафе Гузель. Самое вкусное кафе на Айпетре. Прям на Айпетре находится. Поверьте. Так, это что мы взяли? Шурпа или что это? Лагман. Лагманчик, друзья, смотрите, горяченький, лепешка. Как лепешка, хрустит с костра. О, она еще горячая. Просто кайф. Эх, сейчас все захотели есть. Ну только посмотрите на этот навар. Еще чуть-чуть и ложка может стоять. О! Почти. Друзья, ребята, идеальное место, идеальное время. Очень проголодались, замерзли, здесь нагрелись. Ну и сейчас будем обедать. Рекомендуем тоже посетить, попробовать здесь всю пищу. Сейчас я еще плов заказал. Да, и вот смотрите, вкусности с чаем. Еще солнце нам подсветило красиво так. Взял лагманчик просто шикарный. Все, мы обедаем. Так, еще чаек взяли с такими сладостями. Вкусно? Ребята, нет слов. Выключаем. Начинаем. Я тоже хочу есть, не могу. Ну что, друзья, вот такой сегодня получился видеоролик. Я надеюсь, он вам понравился. Обязательно поддержите его большим пальцем вверх. Напишите свои комментарии, что думаете по поводу ранней зимы в Крыму. У нас первый снег. Я постарался максимально быстро сюда приехать. Его отснять просто успели, друзья, на последние минуты. И это круто, я считаю, вот такая оперативная информация. Поддержите видеоролик большим пальцем вверх, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. С вами был ваш несменный ведущий Александр Михаленко. Встретимся уже завтра в новом шикарном видеоролике. Сразу говорю, извиняюсь за это качество видеоролика, потому что я вышел в город без техники, без ничего. Просто увидел случайно в горах снег. Сразу набрал Юрию. Говорю, едем снимать снег. Все, времени домой заехать за камерами просто не было, потому что не могли успеть на закат. Солнце взошло, и было бы темно, ничего не снял бы для вас. Но мы это сделали, старались, очень мчали, вы сами все видели. И всем пока!